Я Логинова Людмила Алексеевна. В Таджикистан я приехала, когда мне было 16 лет. Совершенно случайно, не мечтала об этом. Приехала там, где я жила, подруга, в средней школе вместе учились, и говорит: вот у нас комсомольская стройка, молодой город, поехали. Романтика. 16 лет, комсомольская стройка ждет меня. Вот, и я поехала. Конечно, мама не совсем рада была, но кто в 16 лет слушает родителей? Приехала, это комсомольская стройка, Колхозабад. Никакой комсомольской стройки нет, она меня обманула. Но куда уже поедешь? Возвращаться стыдно как-то, никто меня не посылал, я сама поехала. Потом я еще там училась в вечерней школе, у меня среднего образования не было. Здесь сразу я пошла в вечернюю школу. Девочки на танцы, а я в школу шла. Потом мне предложили работать пионервожатой в школе. Тут поселок там недалеко от Колхозабада, Калинин назывался. С этой работой я была знакома. В России там крупные предприятия берут шефство над школами, и молодых людей, девушек и ребят предлагают работать пионервожатыми. Так что я с этой работой была знакома, так скажем. Поработала пионервожатой, закончила среднюю школу и сразу поступила в институт. В Душанбинский педагогический институт имени Тараса Григорьевича Шевченко на факультет истории. Но надо сказать, что я учительницей хотела быть с раннего детства, потому что у моей тети была подруга-учительница. Я ее очень любила, хоть так получилось, что она никогда меня не учила. Допустим, у нее первый класс, а я во втором, в общем, не получилось. И я хотела всегда быть учителем начальных классов. Но поступила на факультет истории. Это тоже пример учителя. В 10 классе у нас был учитель истории. И вот он входил в класс. Так одет был очень скромно, тогда, в общем-то, и не так одевались, как сейчас. И говорил: какая там у нас следующая тема? Ребята ему говорили. И он начинал рассказывать. Вот до сих пор я запомнила один его рассказ. Значит, в российской армии солдаты, я не знаю, что они носили, какую обувь, типа лапти или еще что-то, но зимой же холодно, а он был генерал. Скобелев. И папа у него генерал был. И вот он душой болел, как и Суворов, за своих солдат, холодно им зимой. И говорит отцу: вот помоги мне выбрать валенки для солдат. Конечно, как папа откажется, уже не на работе, не при деле, а тут он поможет своей армии. Но во всяком случае, там, где сын командовал. Ходит папа там, рядится с продавцами, приценяется, и сани нагружают эти валенки. Потом закончили, купили, в смысле, забрали рассчитываться. А сын говорит: папа, ты должен рассчитаться, у меня откуда деньги? Вот. И пришлось этому генералу раскошелиться папе. И с тех пор солдат в русской армии стали обувать валенки зимой. И я тогда еще подумала, если когда-нибудь я буду историком, только благодаря ему. Поэтому я поступила на факультет истории. Но преподавала русский язык. Не в городской школе, там в школах, я же заочно училась, в Колхозабаде, в ближайших поселках, так скажем. Мне дело это очень нравилось. Люди относились хорошо.
Вот даже такой пример, что я одна, ну что там, девчонка молоденькая в кишлаке. Дали мне комнату, как раз-таки окна выходили на дорогу. А там был типа клуба. Ну, мало клуба. А молодежь идет, значит, в клуб. И вот что мне сначала я боялась, а потом, что удивительно, никогда никто не стукнул в окошко. Вот с таким уважением относились, что родители, что вот эти вот молодые люди все. Ну, потом немного я поработала, в интернате работала, тоже пионер-вожатой и воспитательницей. А потом, когда уже поступила в институт, нашлось мне место, переехала. Преподавать историю меня взяли после практики. Я мне понравилась. И, ну, 8-летняя школа была русская. Вообще таджикская была средняя школа, это 8-летняя школа. Но часов истории было мало. 1 комплект. Ну и мне всегда давали русский язык в национальной школе. Ну, я неплохо справлялась. Потом закончила институт, переехала в Душанбе, стала преподавать историю в школах города. Ну и вот так получилось. Наверное, было видно, что я хочу работать в начальной школе. Даже в первой школе, когда вот учительница заболела, почему-то пришли, попросили меня ее заменять. Вот. Ну и потом, когда я уже в гимназии работала, Таджикистан, преподавала историю. И когда открыли вот новую гимназию Кафалат, а там истории не было. Это родительница меня туда устроила, так скажем. Говорит, она это самое, история. Она говорит, у нас истории мало, там до 7 класса они набирали. Нам нужен учитель начальных классов. Она говорит, она может. Я не знаю, откуда она знает, что я могу, но дело в том, что во время войны, когда зарплату не платили, во всяком случае, учителям, а даже не учителям, я работала там в техникуме, там зарабатывали еще меньше, чем в школе. И как-то, чтобы выживать, я стала заниматься репетиторством. Но как репетиторством? Вы знаете, я очень переживала за качество своего преподавания. Люди меня наняли, платят деньги. Я познакомилась с лучшей учительницей города, покойной Софьей Григорьевной, учительницей первой школы в начальных классах. Она согласилась, что, пожалуйста, приходи, учись. Ну и потом, я не знаю, может быть, сразу как-то рождаются грамотными. У меня много вопросов возникало, работая, будучи репетитором. Тоже учителя из первой школы мне очень хорошо помогали. Я приходила с любым вопросом к ним, и мне помогали. Ну вот, а потом уже получилось так, что пригласили меня сюда, в эту школу, уже учительницей начальных классов. Ну, я хочу сказать, что, в принципе, программа у нас одна, одинаковая. Ну, в России сейчас, кто хочет, тот пиши учебник. Это не раньше нужно было какой конкурс пройти. Писали учебники там академики. Вот. И эти же учебники, те, которые новые поступили, там практически одно и то же. Программа, говорю, одна, только вот где-то что-то добавлено, где-то на другой странице и так далее. Ну и, естественно, эти же учебники сразу появились и у нас в Душанбе. Ну, наверное, в чем различие? У них больше возможностей. Вот я была в классе у племянника, там аппаратуры не знаю сколько на столе.
учитель сразу может сделать ксерокопии, там еще что-то, найти что-то в интернете, никак не отходя от своего собственного стола. Но у нас только вот эти телевизоры или ноутбуки, как их правильно назвать. Ну, еще вот у Анны Михайловны интерактивная доска. Это очень хорошо помогает в работе. Ну, а так, в общем-то, люди есть люди. И там есть хорошие, и у нас есть замечательные преподаватели. Так что это зависит, в принципе, от человека. По одному и тому же учебнику люди преподают по-разному. Ну, я считаю, что настоящий учитель должен быть честным и принципиальным, потому что каждый воспитывает себе подобных. И дети, они очень четко улавливают это. Ну и пусть не все, но некоторые когда-нибудь возьмут пример из учителя. Вот. Это самое главное, потому что сейчас у нас общество такое разнородное, у всех различные моральные принципы. И вот школа должна быть тем местом, где дети учатся именно честности, справедливости. Они должны знать, что правда всегда должна победить. Ну вот я сказала, быть честным, принципиальным, добросовестным. Вот. Но стараться, чтобы дети получили хотя бы вот, как сказать, тот минимум знаний, у нас начальная школа, который положен по программе. Даже у нас каждый класс есть, по каждому уроку, по каждому предмету, что в конце учебного года ученик должен усвоить и знать. Вот. Это у нас напечатано там. У вас тоже есть это. Так, есть такое, и я горжусь собой, своими учениками. У меня в 4 классе в прошлом году, значит, по математике и первый, и второй тур мои ученики заняли все 3 места. Вот, свидетель Анна Михайловна проверяла, да я не знаю, говорит, посмотри, как хорошо ребенок. Это, оказывается, мой ребенок. Первый момент. Все 3 места. И второй тур Олимпиады тоже все 3 места. Я считаю, что я поработала, и ученики умницы. Я прямо горжусь ими. Ну вот, наверное, они оставили самое яркое воспоминание, потому что, знаете, у нас и здесь достаточно хороших учителей, и дети всякие. Вот. Ну, всегда, каждый 4 класс у меня кто-нибудь или по русскому языку, или по математике. Ну, по русскому языку 1 место было, по математике обычно 2 место. Но всегда занимали место какое-то. Значит, у кого-то были лучшие дети, или лучше подготовленные, или более, как сказать, талантливые. Значит, они занимали 1 место. А вот в прошлом году мои дети. Ну, во-первых, знаете, все-таки общество и время накладывает на людей свой отпечаток. Но мы, советские люди, мы привыкли работать не за деньги, не за страх, а за совесть. И сейчас у нас уже так и продолжаем. Поэтому я и говорю, или приходят те, которые, ну, в 40 лет человек пришел в школу, с него учителя не получится. Ну и молодых тоже достаточно много. Но я никого не могу выделить, потому что все-таки начальная школа, вот эти государственный язык, там уже опытные люди преподают. Но английский язык пока еще рано говорить. 1 год преподает девушка. Так какие у нее будут результаты, это
это не 1 год надо работать. Во-первых, зарплата. Во-вторых, сейчас уже не такие дети. Вот даже вот сколько я работаю здесь, 15 лет, ну, будем брать 10 лет. Вы знаете, разница большая между детьми. Вот. Потому что тут не только зависит от учителя, пусть хоть тут 7 пядей во лбу, но и от родителей. Если родители хотят, чтобы дети получили знания, они стараются помогать учителю. Понимаете? Ну, и не секрет ни для кого, что есть такие, я просто отправила в школу, потому что так надо, и все. А домашнее задание для того и дается, чтобы что-то на уроке ученик услышал, как я говорю, если есть извилина, что-то зацепилось и болтается. Сделал домашнее задание, подумал еще, поработал. Вы знаете, может закрепиться на всю жизнь. Ну, не знаю. Не знаю. Это очень трудно, понимаете, это очень трудная работа. И сейчас у нас родители, вы знаете, считают за учителя, не все, конечно, но есть такие, которые считают учителя, что можно прийти, нагрубить учителю, вместо того, чтобы подойти и сказать: так, давайте будем вместе работать, воспитывать моего ребенка. Ну, не получается. А когда и учитель, и родители работают в одном направлении, вы знаете, это результаты очень хорошие. А поэтому у молодежи, во-первых, ну, это надо уже и опыт. Вот. У них не хватает и опыта, тем более все-таки у нас по категориям. Учитель, это самое, если приходит вчерашний студент, у него ничего нет, никакой категории. Надо несколько раз поработать, чтобы 2-ю получить, потом 1-ю. Но высшую это вообще уже я не знаю. Это, наверное, тоже влияет. И у них терпения не хватает. Терпения не хватает. Они хотят быстро-быстро. Но я же говорю, это просто влияние общества. У нас не было такого, что вот мы, конечно, деньги тогда играли большую роль, но не самую главную. А сейчас, наоборот, перевернулось. Вот я говорю, нас уже трудно перевоспитать. Мы доработаем со своими принципами. Не только мы с Анной Михайловной. Тут есть тоже люди, которые, так скажем, в возрасте. Все очень добросовестные. Мы на больничный не ходим. Вот. Даже если плохо себя чувствуешь, думаешь: Господи, а кто же будет заменять? А что с детьми будет? И тащишься, и полегчает, честно говорю. А если дома лежать, можно разболеться. Конечно, хорошо, когда молодежь пойдет в школу. Но это, наверное, надо какую-то рекламу проводить, что ли. Убеждать их в этом. Что от учителей не в самой меньшей мере зависит от того, какая будет наша страна, Господи, я уже заикаться начинаю, какие люди будут и как мы будем жить. Не читают. Ну, потому что вот я говорю, действительно, вот эти вот мобильники, вот эти вот игры, и в конце концов, и даже вот телевидение не работает на это. Посмотрите, мультики, какие безобразные. Вот недавно «Бесогон» смотрела. Что-то там такой безобразный мультик вы это самое выпустили. Но это Никита Михалков, значит, сказал свое мнение на своей передаче. Да, говорит, мне, говорит, звонили большие люди. Сейчас, мол, другое поколение, но это не значит, что каких-то там
безобразен показывать. Какие были мультики замечательные. Да и сейчас есть хорошие. Вот даже я родителям спрашивала: так, «4 кота» смотрите? Смотрите. Что вы можете сказать об этих мультфильмах? Они говорят, они учат и детей, как вести себя, и родителей, как обращаться с людьми. В 2 классах задавала вопрос. Ну, конечно, не все могут говорить это самое, как сказать, высказать свое мнение. Может, и не задумываются, а некоторые задумываются. Действительно замечательные мультфильмы. Но это, конечно, с детства надо. Вот я же вам рассказывала, это 100 лет назад, так скажем, вот когда я работала в интернате воспитательницей, и я вот удивилась, только один мальчик сказал: Людмила Алексеевна, почитайте сказку на ночь. А остальные нет. Это с детства надо. И, ну, в конце концов, почти все дети ходят в детский сад. Вот, значит, оттуда надо начинать, чтобы они приучали детей к сказкам. А вот эти вот подготовительные курсы, их вообще никто, по-моему, не контролирует. Потому что дети, вот в азбуке есть, Анна Михайловна, рисунки, да? Дается на этот листочек 1 урок. И там просто вопросы, вот чтобы развивать речь у детей. Они должны отвечать на вопросы. Но чтобы ответить на вопросы, нужно знать эту сказку. А если они ее не знают, приходится рассказывать, это время занимает, а уже потом спрашивать. А эти сказки они должны знать, ну, буквально наизусть. Но это детям нравится. Потому что вот там есть методы там преподавания, вот, и Анна Михайловна, я знаю, часто использует, и я тоже. Ну, и эта методика тоже рекомендует. Ну, вот ту же репку. Вот первый раз дети пришли в 1 класс, ну, многие репку знают. Ну, рассказали дети, рассказала я. Ну, и мы инсценировку делаем. Как им нравится. То же самое еще теремок. Понимаете? Конечно, это заинтересовывает детей. Но учитель просто не в состоянии вот даже после уроков читать. Я, например, читаю детям Чуковского. Вот. Они тоже очень любят, а потом спрашиваю, они запоминают, даже пересказывают своими словами, конечно, в стихах. Вот это тоже зависит от учителя. Я не знаю, кто преподает как. У нас нет и времени ходить на уроки. Только вот 1 год только было, что вот я, например, ходила и контрольные работы брала в начальной школе. Ну и все. Так, знают, что там учителя, может быть, что-то лучше еще придумали. Вот мы здесь рядом, потому что вот когда Анна Михайловна делает открытый урок, всегда приглашает меня. Поэтому я знаю, как она работает. А как другие, я сказала, я не знаю. Но я знаю, что есть у нас очень хорошие учителя. Вот, результаты показывают. Ну, как и все люди разные, также и преподаватели разные. Вот стараются в гимназию отдать, гимназию за бешеные деньги. А я говорю так же. И в нашей школе в обыкновенной есть замечательные учителя, и в гимназии есть никакие. Это я знаю по собственному опыту. Потому что приглашали репетитором ребенку с гимназии. Вот так вот. Но мы уж не лезем и в российскую школу тоже. Мы уже здесь работаем и работаем. Уже доработаем, я надеюсь. Ну вот я хочу сказать, чтобы они очень, как сказать, уже в наше время, вот сейчас, 11 класс заканчивают, они взрослые люди, они очень много понимают, много знают.
и чтобы они вот задумывались, когда поступают, не просто в институт поступить, чтобы там 4-5 лет или университет время потерять, а чтобы вот действительно стали специалистами, то, что им нравится, чему они готовы посвятить свою жизнь. Ну, я пожелала, чтобы они, они уже учатся в основном, вот такие дети, взрослые студенты. Я пожелала им, чтобы они старались, стремились своей работой, какая бы она у них ни была, улучшать, свою страну, работать на благо страны, а не только для собственного блага. Привет вам! Я помню вас.